Благодаря клеточному питанию на третий день у меня прошла аллергия. Я перестала чихать. У меня аллергия была по ночам. Это было такое чихание, что головные боли, бессонница. А спать я тоже начала уже на третий день. И благодаря этим продуктам. Затем у меня вышел камень с печени. У меня нет желчного пузыря, и камень вышел в виде сильнейшего отравления. Промывали и сказали: у вас вышел камень. И оказывается, так легко, это благодаря клеточному питанию и фитоаптеке. Прошли судороги ног, затем шпора ушла на ноге, у меня был грибок, экзема была на пальцах, я страдала постоянно. Я не могла мыть посуду всякими моющими средствами. Сейчас я мою посуду вплоть до хлорки. И это так прекрасно. Изменения проходят каждый день, потому что наш организм, он такой непредсказуемый, неизвестный, и мы не знаем, где маленькая зацепочка, которая дает большую боль, дает большие операции. А на сегодняшний день моя энергия зашкаливает, удовольствие жизни. И я сюда приехала, в Самару, за 1000 километров сама на машине, благодаря продукту, который нам дает такую энергию. Благодарю компанию Success Together, а также Шаура Андрея Турча за прекрасный продукт, который дает нам выздоровление, дает силу и энергию. Да, благодарю, молодцы, супер результаты.